Завтра, сегодня, сейчас все, что будет и есть. Не прикасайся к прошлому, к пустоте. Мифы рождают зависть, алчность и месть. Видишь, как нимфы топят себя в стыде. Ты не сатир, не козел, не пропал, не пан. Ты — это ты, и человек нигде так не горел. Ни факел, ни автобан в иллюминации, в дождевой воде. Блики скользят разделительной полосой. Перелетай эту пропасть, медведь и волк ниже тебя. Не спеши, не гони, постой. Импульсом света дециметровых волн лебедь твоя, сокол твой и твои грифон, аспид, левиафан, бегемот, василиск. Ты как гармония, все остальное фон. Нимбами светятся лики прозревших лиц. Я тебя тронул, и электрический ток тихо кольнул человеческое нутро. И человек, который был столь жесток, что угодил в расплавленное ядро, вышел живым. Дай мне руку, дитя, малыш, я отведу тебя из поднебесной вон. Жизнь — это свет, от которого даже мышь счастлива вспомнить, что есть необъятный он. Я ли? Неважно, но точно через меня. Все остальное — шалости темноты, прячущейся в углы с наступлением дня, имя которому было и будет ты. И легионы бессильны, послушен князь, легший безвольной тенью к моим ногам, хоть прокляни меня, заворожи и сглазь. Думая, будто служишь своим богам, все это без толку. Стены мои крепки, и неприступные стражи зорко глядят. Лишь не отталкивай, милый, моей руки крестным знамением, обездвиживший ад. Вот и свобода. Здравствуй, Господи, сил, давший мне Богородицу, Святый Дух. Я и не знал, что об этом тебя просил. Раб Божьей милостью, усыновленный вдруг. Лебедь взмывает с озера, и вода рябью дрожит по сердцу моей страны, и отступает сумрачная беда, и ни единого шанса у сатаны, чтобы осилить то, что сильней, древней, думая, что ты знаешь все наперед, помни про лебедь, не забывай о ней. Это и есть твой многострадальный народ. И ни одна зараза не сможет впредь душу твою бессмертную околдовать и опрокинуть в непроходимый бред. Небо отныне будет твоя кровать, соколом солнышки, перьями в облака. Скоро они все вспомнят и все поймут. Чувствуешь радость моя, как моя рука смахивает с циферблата следы.